Финита ля комедия. У россиян опять вызов. Дороже все будет, налетайте. Будете чувствовать себя человеком. Если у тебя есть деньги, забираем, строим плот и в путь. Вот теперь думайте, как вы с этим будете жить. Ты пользуй лун, чтобы не загореться заживо в этом аду. Всем привет! Сегодня суббота. По традиции подводим итоги. Самые важные новости за прошедшую неделю. Это первое. Второе. Дам прогнозы, куда нас приведут все эти катаклизмы. Да, поговорим о будущем нашем с вами, о будущем экономики России. Но начинаем, как обычно, с хороших новостей. В России перестал дорожать сахар. По данным Росстата, он на прошлой неделе подешевел аж на 0,3%. Впервые с начала марта. Какое время, такие хорошие новости. Ничего редактор не перепутал? Это все хорошие новости? А в зоопарке что, никто не родился? Нет, сдерживаюсь. Смехуёчки. Вот кому-то смехуёчки, а у кого-то полный, да. Центробанк с понедельника разрешил банкам продавать наличную валюту россиянам. Решение действует до 9 сентября. Все думали, будут очереди, люди будут давиться, занимать очередь ночью, там за 3 суток, да? Хрен-то с два, нет никаких очередей. Я лично пошел в банк, сказал, продайте мне $5000, они сказали, 5000 не продадим, но 1000, пожалуйста. Я купил свою 1000 и вот докладываю вам, в банках есть наличная валюта, поэтому если кому надо, приходите, покупайте, но не рассчитывайте, что вам продадут больше 1000. Вот по $1000 в одни руки. Понятно, да? Ну вы помните, как я про сахар рассказывал, да? В каждом магазине я покупал по 5 килограмм сахара, потому что больше 5 килограмм в одни руки не давали. И таким образом сейчас в моем погребе много сахара, да? Поэтому если вам нужно много долларов, понятно, да, как действовать, да? В один банк пришли, 1000 в одни руки купили, да? Во второй банк пришли и так далее, и можете скопить любое состояние. Правда, я думаю, эту лазейку скоро могут прикрыть, поэтому торопитесь. Торопитесь, может быть, как в Советском Союзе было, знаете, там, когда деньги меняли, там, штампик в паспорте ставили, уже все поменяли, да, и сейчас 1000 продали, да, тебе раз в паспорте отметочку, поэтому пока не ставят никаких отметок, ребята, налетайте! Китайская платежная система UnionPay не поможет российским банкам. А так мы все ведь рассчитывали на это, да. В общем, по данным РБК, Сбербанк, Альфа-банк, Открытие, ВТБ, Совкомбанк приостановили переговоры с представителями UnionPay о выпуске совместных карт, так как китайская компания боится попасть под вторичные санкции. Ну вы помните, все говорили, все, будем теперь китайскую платежную систему UnionPay использовать, китайцы нам поможет. Китайцы со свойственной их многовекторностью сперва сказали, да, поможем, получили изрядный пиар на этом, что вот Китай, все хорошо, да, и потом в какой-то момент слились. UnionPay не так-то много людей знали до этих событий, а теперь на волне вот этого всего в России про UnionPay знает, ну, разве что, так сказать, мертвый не знает. Все знают, даже дети знают про UnionPay, а в мире тоже ведь знают. А китайцы в тот момент, когда все узнали о UnionPay, сказали, все, достаточно, финита ля комедия, и пошли реализовывать следующую часть своего плана. Таким образом, у россиян опять вызов. Как же рассчитываться в мире вот за товары, услуги и так далее? Вот как? Наличными, как обычно, как в 90-е. Берешь котлету в скрепку такую, да, и вот эту котлету с собой везешь. И, ребята, на самом деле ничего лучше наличных нет. $1000, я бы сказал, в одни руки уже дают, поэтому сейчас закупитесь наличными, если вы куда-то собираетесь, пускай у вас в кармане будет 1000 другая, а лучше 5. Будете чувствовать себя человеком. На этой неделе опять уходили иностранные компании из России, ушли на этот раз так много компаний, что все не перечислить, но я некоторые все-таки назову. General Motors, первым из иностранных концернов, полностью уйдет из России, как сообщает газета «Коммерсант». General Motors принадлежит там марке Cadillac, Buick, Chevrolet и так далее. Ну, в общем, было продано всего 428 машин за вот эти вот
первые 3 месяца, поэтому я не думаю, что в России что-то изменится от того, что производитель, который 400 машин продал за 3 месяца, да, уйдет из России. До свидания! Смотрите, я не очень переживаю от того, что они ушли, потому что черный рынок будет, параллельный импорт будет и так далее, но в целом, конечно, придется теперь вот брать эти риски, знаете, покупка с рук, перебивка номеров, надо будет пробивать это все очень, ну, короче, дороже все будет, короче, но удовольствие от погладить Chevrolet какого-то там, какую-то вот классную марку, которую ты любишь, у тебя всегда останется, если у тебя есть деньги. А вот тревожная новость: туалетной бумаги трехслойной, ну, мягенькой такой, знаете, больше не будет. Компания Essity, производитель товаров личной гигиены, Zeva, Libres, Libero, уходит из России. Вот эта меня новость вообще просто перекашивает. Я прекрасно помню вот эту наждачную бумагу туалетную, и я, честно говоря, не хочу, я переживать начал, поэтому, ребята, пожалуйста, произведите бумагу мягенькую, трехслойную, потому что, ну, жопа, она на самом деле не знает, что кризис в стране, и она все очень остро чувствует, когда к ней прикладывают не мягенькую трехслойную, а вот эту вот русскую, понимаешь, туалеточку, такую в рулончиках таких, ну вы все знаете, да, наверное. Производитель клея «Момент» и порошка «Персил» уйдет из России постепенно. Постепенно уйдет из России, это как? Сейчас посмотрим. Итак, компания ищет менее радикальный способ ухода с российского рынка. Ну, радикальный — это стало быть встал, ушел, а не радикальный — это значит вытаскиваешь по чуть-чуть. Ну, знаете, всунул сильно, а вытаскиваешь медленно. Один из вариантов вот такой вот постепенного ухода — это передача в управление местному топ-менеджменту активов компании. И все 11 производственных площадок в ряде регионов страны будут переданы теперь менеджменту. Знаете такой, да, способ? Менеджмент buyout, ну, заключается договор, что они передаются вот менеджменту либо с последующим выкупом, либо вот в управление, да? И компания типа ушла, но на самом деле ни хрена не ушла. Ну, называется, ушел с возможностью в любой момент, так сказать, типа объявить, что вернулся. Кстати, хороший вариант, я очень рекомендую всем иностранцам, кого давят местные регуляторы, что вы должны уйти. Вот уходить таким образом, ну, реально, это очень крутой способ. Немецкий производитель программного обеспечения для организации SAP заявил, что планирует уйти из России. Ну, вот это полный Как они уйдут из России, если огромное количество корпораций использует их программное обеспечение? Да, ну, конечно, они не смогут уйти. Другое дело, что они могут официально перестать обслуживать свои программы и так далее, ну, тогда те, кто имеет их программное вооружение, они просто продолжат использование их, ну, как бы, вне лицензионной сферы, ну, то есть, как бы, пиратские, и все. Ну, со временем, конечно, людям придется найти замену и так далее, но к тому времени SAP может же вернуться опять и заявить, что он возвращается. В общем, негатив жуткий, потому что транзакционные издержки реально растут. Для похудевших кошельков российских плательщиков, да, издержки будут расти, и цены будут расти, поэтому благосостояние россиян ухудшится процентов на 30, 40, 50, а может быть в 2 раза, это правда. Но есть и хорошая новость. Вот общий информационный фон, он сейчас такой, что все-таки большинство иностранцев оставляет такие закладочки и возможности быстро и эффективно вернуться. Поэтому, ну, надежда умирает последней. И в подтверждение этого случаи передачи бизнеса теми, кто хочет остаться. Смотрите, производитель табачной продукции Imperial Brands, эти марки, вот, ну что их рекламировать, это марки сигарет, марки West, Давидов, Гаулу, в общем, какая-то на букву G, передаст свой российский бизнес инвесторам. Вот. Ну, вроде хорошая новость, я думал, будет, ну, какая-то херня. То есть вот всякие эти, те, которые травят россиян табаком и так далее, они, стало быть, остаются, а те, кто надо, они уходят. Вот хотели как лучше, а получилось как всегда. Вот. А вот хорошая новость, смотрите, по данным Коммерсанта, Русагро может выкупить российский бизнес финской Валио. Вот. Помимо подмосковного завода мощностью 15 тысяч тонн продукции в год, в сделку может войти права на марку сыров Виола. Вот это дело, видите, это так называемый бизнес-возможность, которая открывается перед россиянами в момент ухода компании. Действительно, многие компании коллективного Запада, так называемые недружественные страны, которые объявлены в России, они хотят быстро продать свои бизнесы, и есть российские предприниматели, которые могут это быстро купить. Ребят, у кого есть деньги, пользуйтесь этим,
не храните эти свои деньги под подушкой, а вот воспользуйтесь тем, что купить в 2-3 раза дешевле, иногда и в 5 раз дешевле то, что еще недавно было в 5 раз дороже. Уловили? Continental временно возобновил производство покрышек для легковых автомобилей на своем заводе в Калуге. Я же вам говорю, вот частичная беременность — это какой-то вот нонсенс. То мы радикально уходим, то мы временно возобновляем. Какая-то вот, чувствуете, пиар-компания, постоянное бульканье. Ведь обо всем этом пишут и говорят на YouTube-канале Игоря Рыбакова. Поэтому Continental и все вот эти вот заявители, да, они реально крутейшие маркетологи. Как клево они делают вот этот вот пиар. Идем дальше. Итак, это было сделано по их версии для того, чтобы защитить работников, пояснили в компании. Так они сказали: наши сотрудники и менеджеры столкнутся с серьезными уголовными последствиями, если мы не будем удовлетворять местный спрос. Кстати, да. Дело в том, что коллективные иски от потребителей, которые резко лишились возможности потреблять эти там покрышки, да, или колеса, да, ну, конечно, все, я бы в суд подал, потому что я хотел на машину шины нормальные, да, не те, которые производят какие-то там старые заводы, а вот это вот современные. А меня лишили возможности. Я подал в суд. Суд пришел, сказал: какого хрена, удовлетворите иск. В результате вот эти вот дела, да, могут погубить этот бизнес Continental. Они-то хотели хлопнуть дверью, уйти, а потом вернуться в нужный момент. А так получается, они хлопнули дверью, ушли, а их здесь засудили и бизнес отобрали. Поэтому они временно решили возобновить производство. Молодцы. Я очень предлагаю всем странам коллективного Запада именно так поступать. Уйти, хлопнуть дверью, получить пиар, выполнить свои вот эти вот условия перед местным регулятором, а потом временно возобновить производство, да, вот и все. В результате, смотри, и рыбку съел, и, как говорится, все нормально, да, и обезопасил себя от преследований по российскому законодательству. Ну, прям вот красота. А самое-то главное, я теперь рад, что на моей машине не будут стоять какие-то непонятного производителя там шины, а будут стоять надежные шины фирмы Continental. Реклама. Вот за эту рекламу Continental мне еще и денег должен. Я тоже иск подам на Continental, чтобы они мне перечислили за эту рекламу. Испанская сеть магазинов одежды Inditex, владеющая брендами Zara, Bershka, Pull&Bear, Massimo Dutti, Stradivarius, куда вы их берете, Stradivarius, рассчитывает возобновить деятельность в России, да, как только позволят условия. Вот заявление, да. Опять пиар, да. Но вот что интересно, более 500 магазинов у этой фирмы. Представляете, сколько там рабочих мест? Представляете, если они все будут закрыты, сколько людей останутся без работы, вот что они будут делать? Поэтому все это хреново, а они заявляют, как только позволят условия. В смысле? И сейчас условия позволяют, оставайтесь и работайте. А если не будете работать, я лично подам на вас иск, что вы лишаете меня, там, что, Зары, Берши, в общем, вот этих брендов. Хотя я их ни разу не... Хотя нет, Zara у меня была, и вот это вот Massimo Dutti у меня был, да, не был. И я подам на вас иск, еще организую коллективный иск. Если вы лишите меня возможности покупать дальше ваши замечательные бренды, немножко рекламы, да, то я подам на вас иск. А вот теперь думайте, как вы с этим будете жить. Минпромторг вчера подготовил перечень товаров, в отношении которых будет разрешен так называемый параллельный импорт, ввоз в страну без разрешения правообладателя. Ну, знаете, через третьи страны. Например, кто-то сказал: мы в Россию не возим, ну, россияне сказали: ну и хрен с вами, да, и взяли товары с какой-то там третьей страны и завезли в Россию оттуда. Все. Ну, вообще это не очень разрешенный или даже запрещенный так называемый параллельный импорт. Все производители пытаются зафиксировать, что вот все, мы должны разрешить ввоз товаров в какую-то страну, иначе мы попадаем под регуляцию и так далее. Но россияне сказали: да пошли вы в жопу. Если нам нужно ваше Massimo Dutti, а вы вот этот Dutti не везете сюда, то не обессудьте. Значит, мы его возьмем где-то и сами привезем, да, не от вас, от производителя напрямую, а вот из той страны, куда вы там отгрузили этот ваш Massimo Dutti. Вот и все. Давайте посмотрим, что за список предлагает Минпромторг. Автомобили, смартфоны, бытовая техника, оборудование для различных отраслей промышленности, транспорта и сельского хозяйства. Кстати, очень надежный источник сообщает, что смартфонов в России осталось только на 4 месяца. Вот что мы будем делать через 4 месяца? Все смартфоны распроданы, новых нет. Чего?
мы не будем залипать теперь в этом, где там вот ВК, ТикТок, Инстаграм, экстремистская организация Facebook, да, все. Вот, мы сейчас уже заботимся за тем, чтобы были, да, параллельный импорт, было все. Нет, ребят, смартфоны тоже будут. Все это будет завезено, привезено в Россию, и предприниматели, которые уже сейчас готовят новые логистические схемы, они уже в пути. Давайте поддержим этих предпринимателей и обязательно скажем: мы у вас купим эти смартфоны, которые вы привезете. Ну, правда, если деньги будут. Я очень много рассказываю о вот этой турбуленции, которая сейчас идет, уход компаний, то, сё, пятое, десятое, и тревога посещает меня, мне, ну, не очень-то, в общем-то, хорошо, но я знаю, что все эти вот явления закончатся и кризисы закончатся. Вопрос, что будет потом. Если потом будет полная жопа, то жить в жопе, ну вот, не хочется. Поэтому я сейчас расскажу о своих прогнозах, что нас ждет после всех этих турбуленций. Друзья мои, сейчас я вам так скажу следующее: приготовьтесь к уровню жизни примерно как в конце 90-х, если кто представляет, как это было, да, или начало 2000-х, вот самое начало 2000-х. Приготовьтесь к такому уровню жизни, ну, физического метаболизма, там, доходов и так далее. То есть это такой вполне даже вот, ну, сносный уровень проживания. Многие помнят, в начале 2000-х тоже была жизнь. Если сейчас вы примете уровень жизни конца 90-х или начала 2000-х и из этого начнете действовать и собирать валяющиеся сейчас повсюду доски, бревна и строить сейчас, то вы добавите к этому уровню жизни начала 2000-х лет дополнительные слои и будете жить богаче, чем многие. Это основное, что я хотел бы вам сегодня сказать. То есть важен не столько прогноз, сколько твоя способность опереться на некое представление, чтобы начать сейчас действовать, присваивая себе обстоятельства. Очень многие бизнесы сейчас брошены, многие ниши оголены, люди поразъехались. Все, ребята, открывайте эти ниши, занимайте их и так далее. Посмотрите вокруг себя. Поэтому мой прогноз для тех, кто способен принять себя сейчас в новых обстоятельствах и начать действовать. Вот тем я буду помогать лично. Каждый мой выпуск — это инструкция для действий. Каждый мой выпуск — это конкретная польза для себя, для того, кто начал действовать. Ну и абсолютно ненужное шоу для того, кто не стал действовать. Вот смотри, Рыбаков махает руками, смеется и так далее. Но я скажу так: это не развлечение. Это не развлечение, это конкретное пособие тебе, чтобы ты начал действовать или ускорил шаг. Точность, скорость сейчас необходима для того, чтобы как можно больше досок и бревен собрать. Именно сейчас на халяву все валяется, именно сейчас не надо платить, все валяется бесхозно. Забираем, строим плот и в путь. Госдума назначила Эльвиру Набиуллину на должность главы Центрального банка еще на 5 лет. Напомню, Набиуллина очень просилась, чтобы ее отпустили. Отпустили, да, но ее не отпустили, и Путин сказал: Эльвира, надо еще. Эльвира Набиуллина, очевидно, не отказалась. Вот сейчас все ругают Набиуллину, ставки там большие и так далее, но мне иногда кажется, что вот Эльвира Набиуллина одна из немногих, кто на посту, ну, там, главнокомандующего там Центрального банка, да, ну, усердно пытается справиться с этим вот кризисом. Я очень благодарен Эльвире Набиуллиной, что наша финансовая система, ну вот российская, она продолжает работать исправно, как часы. Да, внутри России, но я прекрасно помню 98-й год, когда накрывались, лопались банки, прекращались расчеты, и банки топали со всеми вот деньгами, которые у меня там были. Вот. Поэтому да, ставки большие, действия Центрального банка спорные, у меня тоже огромное количество там вопросов, и я бы сделал по-другому, но тем не менее, давайте так. Вот по всей совокупности вещей, то, что в России сейчас есть исправно работающая финансовая система расчетов и платежей, это как кровеносная система. Если бы у нас сейчас этой кровеносной системы не было, лежать бы нам на дне морском, и даже моя фамилия Рыбаков не помогла бы мне всплыть под этой толщей воды.
Следующая новость, я не понимаю, хорошая она или плохая. Напишите мне, как вам показалось. Итак, спрос на мемориальные услуги упал. На 80% сократился спрос на мемориальные услуги. Уход за могилами и так далее. Да? Гранит подорожал в несколько раз. И те, кто пытался там что-то там, могилку обустроить и так далее, ощутили на себе, что сроки поставки там увеличились до 3 месяцев и более, а цены выросли прямо-таки в разы. Короче, ребят, вывод такой: жить выгоднее, чем умирать. Придется жить. Дефицит кадров в IT-отрасли скоро может смениться профицитом. Да. С одной стороны, ряд крупных компаний объявляет о планах дополнительного набора специалистов, о достаточно мощных зарплатных, так сказать, обещаниях и так далее. Ну, аналитики и эксперты говорят, что в связи с тем, что крупные банки сокращают IT и разработку, вы знаете, из-за санкций и так далее, да, то на рынок хлынет просто-напросто огромное количество IT-специалистов невостребованных теперь. В результате дефицит на рынке IT может смениться профицитом, ну, в отношении специалистов. В общем, противоречивая ситуация. Я лично отношусь к этому следующим образом. IT — это очень перегретая область. И достаточно средней по квалификации люди зарабатывали вот до этого кризиса достаточно приличные деньги, понимаете? Средняя по квалификации или даже низкая, а деньги приличные. Да? И поэтому сейчас произойдет переоценка. То есть высококлассные специалисты как получали огромные зарплаты, так и будут получать. Просто те, которые были средние, но им тоже платили по инерции вот эти вот большие, им все, им больше не обломится, их там уволят, сократят и так далее, их зарплата упадет. Поэтому все же я призываю так: IT — это драйвер, да? Информационная вот эта вот история, она только начинается. Мы в начале огромной информационной эры. Поэтому если вы думаете, куда пойти учиться, на что переквалифицироваться, и у вас есть желание, энергия и склонность к этому, идите в IT смело и пополняйте ряды, и замещайте собой высококлассным специалистам этих никудышных специалистов, которые себя считают специалистами, да, и которые уже учиться отказываются, потому что, видишь ли, они уже айтишники, и дайте им работу. Хрен вам! Дадим работу новым людям, которые энергично осваивают, любят это дело, учатся, и у них получается, поэтому вперед к IT-профессии. И помните, я рассказывал, что многие IT-специалисты сейчас разъехались по всему миру. Ну реально так. Поэтому рабочие места именно топовых специалистов сейчас в России вакантны и свободны. Там дефицит, и он просто страшный. В компании, которые, вот мои компании, ну, ребят, я вам так скажу, я не особо-то почувствовал, что сейчас какой-то профицит намечается, да? Топовых специалистов днем с огнем не сыщешь. Поэтому становитесь топовыми специалистами, учитесь, практикуйте, бейте в эту точку. IT — это одна из самых перспективных отраслей на многие-многие годы. Мировой суд в Москве оштрафовал, внимание, на 60 тысяч рублей сервис Яндекс.Еда за утечку данных пользователей в открытый доступ в интернете. Давайте посмотрим, какого размера эта утечка. Это 49 миллионов строк с заказами, включающие такие колонки. Информация о имена и фамилии клиентов, как они записаны в профиле пользователя. Номера телефонов — около 7 миллионов телефонных номеров пользователей из России и Казахстана, и 200 тысяч из Беларуси, и полный адрес доставки клиентов. Друзья, насколько вы считаете адекватный штраф 60 тысяч рублей за утечку вот твоих персональных данных в сеть? Мое мнение, на самом деле, вот наша практика, она показывает, да, насколько стоит вообще обращать внимание на защиту персональных данных. Ну, ежели штраф за утечку такого количества данных в сеть 60 тысяч, то, ну, примерно 60 тысяч было бы разумно вложить в защиту персональных данных. Ну, то есть вообще не делать. Да, заходи, бери, что хочешь и так далее. Вот. Поэтому, на самом деле, наши суды самые гуманные, да, выходят 60 тысяч, но, с другой стороны, наши суды, выносящие такие решения, они, собственно говоря, намекают как бы всем другим провайдерам, что вложение в информационную безопасность, выполнение всех законов в России, нормальные законы про персональные данные, да это все типа мы пытались соблюдать законы, ну не шмогла. Друзья,
Сразу скажу, в этом выпуске нет ни одной фейковой новости. В прошлом выпуске я делал одну фейковую новость и просил вас определить, где она, и путаница возникла, много людей реально спутали фейковые новости с нефейковыми, и на самом деле это произвело какой-то не очень хороший эффект, поэтому я решил не давать фейковых новостей больше, все, проэкспериментировали и будет. Друзья, давайте из этого выпуска выберите новость, которая вам кажется самой главной. Напишите мне в комментарии, какая новость самая главная в этом выпуске. Ну и, конечно же, давайте размножать хорошее, и пусть плохому места просто не останется. Я в огне, ум поглотил мой разум. Я в огне, горю в огне. Ты пользуй лун, чтобы не загореться заживо в этом аду.